Накануне вечером от внезапно начавшегося урагана пострадали некоторые районы Ангарска. Шквалистый ветер и сильный дождь стали причиной ЧП в 94-м квартале. Старый разросшийся тополь ветром был повален на припаркованную во дворе дома номер 24 иномарку. По словам очевидцев, ураган продолжался несколько минут, а потом быстро затих, оставив после себя много поваленных деревьев и лужи. Ангарчане сообщают также о разрушенных заборах, старых деревьях, вывороченных с корнем в кварталах 86, 85, 93 и квартале 92, 93. Прошедшая буря и ее последствия – лишнее доказательство того, что в Ангарске много старых деревьев, которым необходима подрезка. Некоторые из них представляют реальную угрозу жизни людей.